Пойдем? А вот и вертик. Hello. I'm fine. Я не думаю, что мне не пофиг, что я хочу что-то поснимать здесь. Я хочу, чтобы это быстрее закончилось, учитывая эту жару. Не, ну можешь показать вид работягам? Но, гайс, я ради вас, это, понимаете, я умираю ради вас. У меня воздуха буквально нету. Это слишком жарко. Давайте сядем быстрее вертика и полетим, потому что, ну, я сейчас сдохну. Пошли.